Всем привет! Сегодня я хочу поговорить о том, что же такое индексовые карточки и какая на самом деле сила в них таится. Потому что я заметила, что для большинства это просто какие-то картонки с какой-то информацией, которая там перетасовывается, вы что-то повторяете, что-то нет. В общем, смысла от них не так уж много. Это просто какая-то пустая трата времени. Я пару таких комментариев слышала, но на самом деле, если все правильно делать, по правилам, как в принципе и должны создаваться настоящие индексовые карточки, они могут заменить вам очень большой объем конспектов, какие-то хайлайтингов в учебниках и так далее. В общем, они могут стать очень мощным инструментом, который, во-первых, поможет вам понять весь материал, который вы проходите, вы сможете его санализировать, синтезировать, ну, то есть поработать очень хорошо с материалом. То есть это не просто заполнение какой-либо информации или ответ на вопрос, это именно работа над тем материалом, который вы хотите заключить в эту карточку, которую вы хотите выучить, и за счет того, что, ну, за счет особенностей карточки вы заставляете себя делать очень большую когнитивную работу, которая помогает вам запоминать информацию, которую вы хотите записать. Поэтому даже само заполнение этой карточки помогает вам запомнить. А то, что вы будете повторять, правильно повторять, тоже приумножить это все дело. Итак, как же правильно заполнять индексовые карточки? Когда у вас появляется мысль о том, что вам нужно что-то выучить, скорее всего, у вас появляется какой-то вопрос или запрос, на который вам нужно ответить, и вам нужно знать этот ответ. Возможно, вам уже дали эти вопросы, но лучше, если вам эти вопросы не дали, потому что, когда вы читаете материал, если вы можете сформулировать правильные вопросы, то вы уже хорошо проработали материал, потому что тот материал, который вы не понимаете, вы будете задавать очень поверхностные, очень такие общие вопросы, типа «а что там было?». Это тоже полезно, но в карточку все-таки нужно вносить какие-то более такие подробные, более детальные, такие больше персонализированные вопросы к каким-то определенным темам и так далее, которые вам действительно нужно запомнить, ну, у вас, если у вас есть запрос. То есть сам процесс формирования вопроса для карточки, он также заставляет вас достаточно хорошенечко так подумать, продумать, что вам нужно узнать, что вам конкретно нужно запомнить. Вы еще тоже можете отсеять очень много информации, потому что мы часто, вот этот вроде вопрос нужен, вот этот, но когда у вас ограниченное место, у вас одна карточка, вам нужно сконцентрироваться и точно определиться, что конкретно вам нужно. Следующий пункт – это поиск ответа, потому что когда вы задали вопрос, вам нужно на него найти точный, ясный ответ, и для этого вам нужно вернуться, скорее всего, к материалу, вам нужно его просмотреть, вам нужно его переосознать, вам нужно его проанализировать и дать точный ответ. То есть в вашей голове должен быть сформирован этот ответ. Потому что если вы задаете вопрос в карточке и потом как-то отвечаете, может быть, что-то вы вспомните и это записываете, это бессмысленно. Вам нужно очень достоверную, четкую информацию перенести в карточку для того, чтобы это были ваши ментальные зацепки. И следующим моментом это внесение ответа на вопрос на ограниченное пространство. Вот здесь самый такой мощный инструмент карточки, который отчасти пропадает, когда вы делаете электронные карточки, потому что когда у вас простая бумажная, вот вы ограничены этим количеством линейчик. И вы должны так сформулировать свой ответ на тот вопрос, который вы задаете, чтобы вы сюда вместились. То есть вам нужно максимально проработать весь этот материал. То есть я повторюсь, то есть подготовка к тому, чтобы создать карточку, уже является сложным когнитивным процессом, за который вы максимально хорошо разбираете весь материал, вы его понимаете, вы его можете санализировать так, чтобы заключить в маленькую форму. То есть если вы не можете своими словами очень просто в нескольких предложениях рассказать о том, что вы учили, если вы этого не можете, значит вы не понимаете. Если вы хорошенечко все проработали, вы сможете вместиться в одну карточку. Это такой абсолютный маркер того, поняли вы материал или не поняли. То есть если вам хочется больше и больше карточек, скорее всего, вы не так хорошо разбираетесь в теме, потому что вот в эту часть, в ответ, закладываются не какие-то, знаете, расписанные полные предложения. Вам нужно туда заключить определенные ментальные зацепки, которые вам помогут
понять, о чем идет речь, они помогут вам напомнить, вот вытянуть за эту зацепочку всю информацию, которая заключена в эту карточку в ответ на этот вопрос. Как же правильно повторять? Хотя на самом деле тот процесс, который вы проделаете, он уже хорошенечко закрепит в вашей памяти информацию, то есть гораздо больше, если вы просто будете конспект писать, если вы создадите вот таким образом карточку, вы уже хорошенечко поработаете, но все-таки повторять нужно, потому что если у вас много материала, он, скорее всего, на 100% он не запомнится с первого раза, ну никак. Вы никакие танцы с бубнами не сможете танцевать, с первого раза запоминается от 20 до 50%, в зависимости от ваших усилий, потом все-таки нужно за счет повторений набирать вот это то, что вы упустили. Так вот, как же правильно повторять? Во-первых, нужно повторять всего один раз в день. Если вы будете повторять больше, вы будете крутить информацию в рабочей памяти, и смысла от этого не будет. То есть, если будете 2, 3, 4, 5 раз повторять, это будет то же самое, что вы один раз повторили. Потому что, когда вы повторяете один раз, информация поступает из долгосрочной памяти в рабочую память. То есть то, что вам нужно, оно поступает туда, вы вспоминаете, да, вот это там, вот там, вот там, вот там. Вы переворачиваете карточку, вы обязательно себя проверяете, то есть нужно обязательно фидбэк получать каждый раз. Даже если вам кажется, что вы правильно ответили на карточку, обязательно переворачиваем и проверяем себя. Точно, по пунктам все проверяем. Если вы что-то упустили, напоминайте себе. Если вы сильно прям не помните, что вы там зашифровали, обязательно возвращайтесь к первоисточнику, потому что это важно. Если вы упустите этот момент, все, вы будете каждый раз все меньше и меньше вспоминать информацию. То есть вы будете не насыщаться информацией, то есть не доходить до 100% выученного материала, а как раз-таки терять этот весь материал. Вот, повторяем. И дальше откладываем на следующий день, потому что, в следующий раз, когда вы возьмете карточку в тот же день, ваша информация так и останется в рабочей памяти. А смысл повтора в том, чтобы гонять информацию между долгосрочной памятью и рабочей памятью, потому что вот вы, когда запомнили информацию, она перешла в долгосрочную память, но вот не во всем объеме, потому что, так невозможно. Не получается у нас так запоминать обычный наш мозг. Вот. И когда для того, чтобы насытить еще больше информации, чтобы больше вы запомнили, вам нужно, чтобы информация поступила из долгосрочной в рабочую, она там обрабатывается, вы напоминаете себя, вы там дополняете то, что вы забыли, и надо, чтобы опять информация поступила в долгосрочную память. Если она будет тусоваться в рабочей памяти, то смысла от этого не будет, и вы будете еще перегружены, уставшие и так далее. Поэтому важен вот этот переход. Самый основной переход происходит, когда мы спим. Поэтому нам нужно переспать, и на следующий день опять повторяем карточку. Следующий момент по поводу фидбэка. Это то, что когда вы берете карточку, не переворачивайте сразу. Вы задаете себе вопрос и прям постарайтесь на него ответить. Переложите максимум усилий. Помните, чем больше усилий для того, чтобы вы вспомнили, тем лучше, тем сильнее ваш мозг тянет информацию, тем больше он прикладывает усилий, и тем больше он будет прикладывать усилий для того, чтобы запомнить эту информацию. То есть то, что нам сложно, то лучше запоминается, то как бы обозначается, что это важно для мозга. Вот, поэтому берем карточку и пересказываем своими словами все, что мы помним. Вот стараемся, вытягиваем всю информацию. Может быть, она не совсем, возможно, принадлежит этой карточке, но она помогает вам вытянуть то, что вам важно. И потом только переворачиваем и проверяем себя. Как я говорила, фидбэк обязательно нужен. Вам нужно восстановить то, что у вас есть по этой теме, по этому вопросу и так далее. Но важно в первом этапе повторения не пользоваться первоисточником, не пользоваться карточкой, не переворачивать ее. Самостоятельно все стараемся припоминать, потому что нужно прикладывать усилия для того, чтобы запомнить. И то, с какой частотой в принципе нужно повторять, вот как я сказала, один раз в день. И впоследствии эти интервалы нужно увеличивать, но не спешите их увеличивать. Сначала лучше, если вы сделаете карточки, то есть проделаете такую большую работу, если вы делаете это все правильно, вы подустанете откровенно после этого всего дела, потому что вы проделали действительно большую работу для того, чтобы создать вот эти вот карточки, все ваши ментальные зацепки, которые вы сделали. Поэтому можно, в принципе, в тот же день повторять, но можно и не повторять. Потом на следующий день, и потом в течение недели-двух вам нужно каждый день их повторять. Затем, когда вы начинаете чувствовать себя уже нормально, то есть вы берете карточку и понимаете, что вы действительно все знаете. Вы переворачиваете, вы себя проверяете, все, отлично. После этого еще несколько раз
обязательно проверьте себя. То есть чем меньше усилий, тем меньше пользы от того повторения, которое вы делаете. Но все-таки слишком рано откладывать карточку не стоит. Когда вы чувствуете, что вот уже пора откладывать карточку, попробуйте еще 2-3 раза, 2-3 дня как бы повторять. Потом советуют нам раз в 3 дня повторять карточки, потом раз в неделю, потом раз в месяц, потом раз в 3 месяца. То есть, скорее всего, если у вас большой объем карточек, то у вас есть какие-то карточки повседневные, которые в 3 дня. Ну, то есть просто перекладывайте их из стопки в стопку. Ну, как бы это будет удобно. Те, которые вы повторяете раз в неделю, раз в месяц и так далее, их лучше группировать вместе. Не по темам. И плюс, когда вы вот эти ежедневные карточки, особенно если они у вас по разным предметам, лучше их тусуйте. Вот, ну, как бы, как называю, ну, просто как игральные карты. Потому что если вы будете каждый день повторять их в одном и том же порядке, в котором они у вас лежат, то ваш мозг просто это запомнит. То есть он не запомнит сам ответ на вопрос, то есть он соединит не вопрос с ответом, а ответ с месторасположением. А как только карточка поменяет свое месторасположение или на экзамены вы попытаетесь ответить на тот же вопрос, то вы не сможете, у вас не будет этой связи. Поэтому обязательно всегда перекладываем, перетасовываем и в произвольном порядке все это повторяете, либо там вытаскиваете не сначала, там, из середины, еще из чего-то. Вот. И с увеличивающимися интервалами это все повторяете. Но в любом случае, если вы будете все это делать, то ваши ментальные зацепки, которые вы сделаете, они останутся практически навсегда, потому что вы проделаете сложную когнитивную работу, вы создадите очень прочные связи, вы их будете повторять и так далее. В общем, вы сделаете очень большую пользу для себя, плюс эти карточки, скорее всего, останутся с вами. Если вам нужно будет что-то припомнить, вы сможете легко это сделать. Так что индексовые карточки – это на самом деле очень большая полезная штука, хотя заключена в очень маленькой картонке. Я вам очень сильно советую. Да, вот этот весь путь, он сложен, он долгий, и плюс, если вы первый раз будете это делать, вам будет сложновато, но потом вы привыкнете, и поверьте мне, те усилия, которые вы будете вкладывать в правильное создание карточек, они абсолютно окупаются на 100%. Удачи! Подписывайтесь, ставьте лайки и до следующих видео. Пока-пока!